Есть вот такой вот мультиметр. Пользуюсь давно им. И тут начал измерять ток батарейки. И перестал показывать у меня силу тока. То есть само положение он включается, но силу тока не меряет. Сейчас будем ремонтировать. Чем хороший мультиметр, то что сюда вставляются две мизинчиковые батарейки. В принципе, и все, чем он хорош. Ну, маленький. Давайте вскроем. Посмотрим, что там внутри. Так, покажу, что он не меряет силу тока. Включаем клейма и пробуем замкнуть батарейку. Искра есть, вот, а ничего не мерит. Так. Включаем его. Попробуем найти неисправные элементы. Есть еще один мультиметр вот такой большой. Ставим на режим прозвонки. И начинаем искать причину. То есть гнездо для измерения у нас вот, и смотрим по ходу дела. Званиваем все. Есть обрыв, нет обрыва. Ищем. Так, покажу. Что у нас тут? Есть какие-то показания. Вот в этом есть показания. Тут, то есть какой-то сигнал идет на этот резистор, на вот этот, и он звонится. Дальше смотрим. Ну-ка. Тоже есть 220. Ищем дальше. Тоже какие-то показания есть. Тут с сопротивлением идет. Тоже есть. Тоже есть. Здесь есть. А вот здесь смотрите. Вот смотрю. Нету. Так, что это у нас? Берем такой у нас резиновый монополь. У нас резистор 9R20. То есть получается 9 Ом. 9 Ом на резистор. Припаиваем его. Выпаяли резистор. Так. Сейчас я вам покажу его. Так, сфокусируется. Вот он, резючок. Типа размер. Скорее всего 8505 или 85, там правильно. Так. Сейчас будем искать резистор на 9 Ом. Найду резистор и продолжу съемку. В закромах
родины нашел. Тоже убитый мультиметр. И вот здесь также от топового шунта идет такой же резистор. Снимаем его. Так. Сняли. Проверим сопротивление. Рабочего нет. Работает. Показывает 9 Ом. Так, припаиваем к нашему мультиметру. Так. Сейчас попробуем. Надавить на той же, имитировать не будем. Десять. Так. Возьмем какую-нибудь батареечку. И вот есть показания. Есть показания. Кратковременно дадим жара. Вот показывает 12 где-то ампер. Больше там будет. То есть выгорел резистор. Еще раз покажу, где находится. Находится вот в этом месте. Он получается звонится с третьим контактом, но сам находился в обрыве. Все, на данном моменте ремонт мультиметра закончен. Надеваем чехольчик на него, прикручиваем болтики. Где-то была еще крышечка. Название я вам не скажу, как он называется точно. Покупался, кажется, в GSM. Стоит он сущие копейки. В пределах 300 рублей. Но чем вот хороший, почему я именно его взял, именно это, какой-то не другой, то что он работает не от крона, а от 3 вольт. Пробовал, в принципе, его от 4,2 вольт запитывать, тоже он все нормально работает, все показывает. Рабочая лошадка, уже много какие мультиметры у меня. А этот уже 3-й или 4-й год работает исправно. Так мультиметры каждый год покупаются. Ладно, благодарю за просмотр. Кому понравилось, ставим лайки. До новых встреч.